Почему старые двери постоянно скрипят? Что такое скрип? Это трение одной части о другую. Это может быть в петле, может быть так, что декоративная отделка трется о наличник, может быть так, что дверь задевает пол, может быть, что дверь задевает коробку. То есть нужно разобраться, откуда идет звук, и посмотреть, почему в этом месте идет прилегание одной детали к другой. Ну, нормально, я смажу, и все будет окей. Если речь идет про петлю, то, возможно, можно обойтись смазкой, если там все хорошо с подшипником. Но если это произошло в другом из вышеперечисленных мест, смазывать это дело нельзя. Это нужно все поправлять так, чтобы эти вещи не соприкасались. А что будет, если я там смажу? Ну, какое-то время, возможно, будет без звука это закрываться, но и стирание будет со временем происходить все равно.